С вами я, Мистер Фрог. Я сегодня открываю, любой кейсик куплю, Empire. И если мне выпадет рарка, то я продаю этот статрек демон за 1 голду, хотя он стоит 16. Открываю. Если выпадет рарка, то я его сливаю за 1 голду. Хотя бы рарка. Повезло мне. Повезло. Очень повезло. По инвентарю у меня фигня. Но и самый любимый скин это рарка. Да, рарка. Вот мои эти статреки. Так. Так, друзей не смотреть. Да пофиг, можете посмотреть. У меня друзей немного. Всего 32. И на ветерана коплю бронзового. Ну и все, это. Соревновательно не играю. Союзники 82. Не очень, бронза 2 всего в союзниках. Так, общая статистика. Так что... Ладно. Вот общая статистика КД 83. Сами все посмотрите. С АКР, обожаю АКР, 820 убийств, стекла 105, Стагнайн 104. Меньше всего киллов у меня на МП5. Сейчас играю раунд. Ножа у меня нету, но я собираюсь задунить на нож куда-нибудь. Еще хочу в катку зайти, да Стагнайн сделать больше убийств. Или стекла. Если вы слышите кашель, то я болею. Блин, уже полраунда прошло. А я только зашел. Ой, их тут много. Ой, муравьи. Галю муравьи. Блин, с дробаша меня. Видел, чего нож там был? У меня пока ножа нет. Так, мистер Лягушка. Он жесткий чел. Блин, да это на ноже хорошо играет, но... Сейчас просто. У меня просто разминка идет. Блин, дернулся. Что бывает, если просто дернуться? Блин. Так, я увидел, где все. Ой, лагает. Ну да, лагает. Все, матч закончена. Ой.
Конечно. Ну, такое, что зашел. Я хочу 30-летие с вами апнуть. Мне чуть-чуть осталось.